Привет, я Надя, и это канал Надя Путешествовать. Сегодня у нас видео про не самое популярное место для путешествий – металлургический район города Челябинска. Или, как говорят местные, ЧМЗ, не просто район, ЧМЗ – это в городе город. Посторонним тут вход воспрещен, ну а кто в свой дом приведет посторонних? А вы-то не посторонние, поэтому сегодня я вам его покажу. Вот. Так, друзья, мы на первой локации. Это храм Георгия Победоносца. Посмотрите, какой он красивый. Я сейчас его покажу вам более детально, с разных сторон. Вот, что я о нем хотела сказать. Он открыт и впервые освящен в 2009-м. А в 2010-м, когда в Челябинск приехал с визитом патриарх Кирилл, он вновь его осветил. Вот. В общем, такая достопримечательность крупная, районная. Пойдемте смотреть внутри. Знаете, надела платок, так комфортно. Я пока так похожу, ладно? Очень удобно. Мы на следующей локации. Это немецкие дома по улице Социалистическая. По моей скромной оценке, это самая интересная улица района. Но нет, такая необычная. Есть и интереснее, просто она такая необычная. В общем, немецкие дома из красного кирпича. Почему они немецкие? Построены они в 40-е годы. Немного военнопленными, но в большей степени трудармейцами и спецпоселенцами, в основном немецкой национальности. Поэтому они называются немецкими. Вот. И по сей день в районе проживают их потомки. Это объясняет, почему именно на ЧМЗ в этом районе находится католическая церковь, потому что немцы в основном католики. Вот мы, кстати, туда обязательно сегодня сходим. Вот. Сейчас здесь погуляем и пойдем туда. Так, все, мне кажется, я устала. Комфорт закончился. Остался дискомфорт. Раз уж мы здесь, музыкальная школа. Я в ней одно время училась. Не окончила. Всем не окончившим, всем поступившим, но не окончившим музыкальные школы привет. По классу виолончели, если что. Ничего не помню. Ну как совсем ничего. Ну, может быть, конечно, что-нибудь вспомню. Кстати, у меня есть мечта вернуться к изучению вновь. Не знаю пока, когда я к этому приду, но очень хочется. Вообще, весь район здесь возведен вокруг завода. Здесь есть металлургический завод, в честь чего и назван весь район. В общем, до него здесь были просто поселки. А район, уже многоквартирные дома, начали строить вместе с возведением завода во время Великой Отечественной войны. И тогда уже построили, район превратился в настоящий район, и только в тот момент эта территория начала считаться городом. Блин, напоминайте мне высоко камеру держать, а то у меня второй подбородок. В общем, вот эта старая постройка с самого возведения самого района до сих пор здесь сохранилась частично. Вот, например, вот. И только что мы смотрели немецкие дома. Вот. И мне, если честно, такая постройка нравится. То есть, во-первых, в моем детстве таких домов еще было намного больше. Сейчас уже, ну, как бы, понятно, заполонила потихонечку, какая застройка. Вот. И как-то это все родное, с душой, такое теплое, с историей. В общем, более интересно и, по моему мнению, более колоритно и красиво. Ну или вот, например, мемориальная доска. Это первый дом металлургов. Пущен 29 августа 1942 года. А нет, подождите. Нет тут ничего. Мы опоздали лет на 30. Или сколько? 20-30. Ну, типа того. Идемте дальше. А вот это улица Минина. Там, кстати, есть параллельно ей улица Пожарского. Обе очень короткие. Та 190 метров, а это 150. И вот эту улицу 150 метров, улицу Минина, я считала самой короткой в городе. Ошибочно считала долгое время. Вот. Но, как выяснилось, есть еще короче, 36 метров. Улица Сортировочная, где-то там возле вокзала, вообще не здесь.
Но там всего один дом, и он современный. А здесь это старая постройка 40-х, может быть, начало 50-х. Вот, поэтому, мне кажется, вполне возможно, что какое-то время это была улица действительно самая короткая в городе. Но я могу ошибаться. Это по моему мнению и по моей теории. Здесь два дома. Это военкомат и вот это какое-то офисное здание, офисный центр небольшой. Мне не сказала, даже если она и не самая короткая в городе, она самая короткая в районе, что тоже интересно. Вот. Челябинцы, скажите мне в комментариях, кто знает улицы в Челябинске, старые улицы в Челябинске менее 150 метров. Не на самой популярной локациями сейчас, но в общем, мне показалось, что это будет интересно. Это памятник 40-х годов. Называется он «Союз труда и науки». Смотрит он как раз, вот я рассказала, что первый дом металлургов, они как раз, ну нет, кстати, они немного туда смотрят. Но, в общем, а сквер такой треугольный и указывает на место, где стоял вот этот дом, первый дом металлургов. Вот. Так это все выглядит. Ну, по мне так интересно, ну, старый памятник, 40-е годы, он весь облупленный, правда, уже. Ну, с кем не бывает. Годы берут свое. Вот такой вот рабочий и ученый, насколько я поняла. Знаете, мне вот нравится мой район. Как бы его никто не называл, даже сами челябинцы. Во-первых, он очень зеленый. Во-вторых, он очень такой самобытный и милый. Да и вообще, я здесь выросла, родилась, поэтому он всегда будет находиться в моем сердечке на особом месте. Вот. Плюс в последнее время его стараются облагораживать. Какие-то новые скверы появляются. Вот, например, вот здесь я еще даже не была. Здесь была просто дорога асфальтированная. Сейчас вот сквер, лавочки стоят, качельки. Вот. Так как это все-таки моя малая родина, и в районе провела все свое детство, всю юность. Вот. И в связи с этим мне очень просто ему простить какие-то недочеты, какие-то неровности. Вот. Они мне кажутся не такими глобальными. Не так я к нему, придираюсь. Не знаю, хорошо это или плохо, но как есть. Здесь улица, шоссе металлургов, и вот ее кусочек. Буквально тут 3 дома или 4. 3 дома. И я помню в детстве, я как-то здесь, когда я здесь проходила, здесь еще почта, сейчас я вам покажу, она до сих пор здесь, она здесь, мне кажется, была вообще испокон веков. Ну, сколько я себя помню, здесь всегда была почта. Я вот из-за этой почты хотела стать... Нет, не почтальоном хотела стать, я хотела работать на почте, потому что мне это казалось максимально романтичным, что идешь вот по этой улице, заходишь в эту почту, а там тебя люди ждут, чтобы сохранять связь на расстоянии, отсылать друг другу посылки, письма. Вот. Вот такая вот я мечтательница была в детстве. Да, у меня 4, получается, дома. Вон, почта в отдельном доме. Да, сейчас покажу. Но внутрь заходить, конечно, не будем. Вот. А вы кем мечтали стать в детстве? Я хотела работать на почте, чтобы, не знаю, особенно под Новый год, когда друг другу отсылали, не знаю, сейчас отсылают или нет люди, посылки, открытки с Новым годом, с поздравлениями. Есть вопросики к балконам, конечно. Было. Стало. Класс. Отличная идея. А так можно было? Вот, очень классный дом. Мне он очень нравится. О, смотрите, там хату продают. Надо посмотреть, почем. В общем, здесь еще внутри магазин. Мне он очень нравится. Я не знаю, что я сейчас в нем куплю, но мы обязательно должны в него зайти. Называется «Старт». Спорттовары будем брать. Друзья, здесь все позакрывали, к сожалению. Остались мы без спорттоваров. Надеюсь, что они не сделают ремонт и что-нибудь другое там откроют. Блин, я так любила туда заходить. Я не знаю, спорттовары, что я там брала? Ну, скакалку, наверное, какую-нибудь там покупала. Эспандер, точно. Эспандер я там покупала и свои первые наколенники волейбольные.
Что тут течет все? Что-то протекло здесь. Оп! В общем, сейчас мы идем в католический храм. Так, нужно снять очки. Солнце спряталось опять. Каждые 5 минут то туда, то сюда. В общем, и сейчас я узнала, что ровно 25 лет назад, то есть 15 августа 1999 года, я не уверена, когда я выложу это видео, но сегодня 15 число, 15 августа 2024 года. Я надеюсь, я в этом году выложу это видео, я имею в виду по числам. В общем, ровно 25 лет назад этот храм, в который мы сейчас идем, католический, его осветили, и он открылся для прихожан. Вот, я в нем ни разу не была за эти 25 лет и за свои почти 30, поэтому прямо сейчас вместе с вами мы туда зайдем. Вот, тоже интересно посмотреть будет. Надеюсь, меня туда пустят. Ох, ну, зелено, ну, посмотрите, какая красота. Ну вот, мы уже подошли. Сейчас будем заходить внутрь. Помню, когда я его видела в детстве, мне он казался максимально каким-то странным и магическим. Вот, потому что он не похож на православную церковь, поэтому, наверное, поэтому. Какая густая трава. В волейбол они, видимо, не часто играют. Так, ну что-то странное. Я не могу найти вход. Здесь написано вход там, там заходишь, там какие-то офисы, что ли, я не знаю. В общем, вроде день рождения у него сегодня, а как-то тихо. Я сейчас попробую, мне хочется попасть, но найду кого-нибудь, спрошу. Сейчас будет откровение. Только при подготовке к съемке этого видео я узнала, что в районе есть мечеть. Сейчас я к ней иду. Мне сейчас стало интересно, они поют призыв к молитве 5 раз в день на всю улицу. Так, ну я сомневаюсь. И мне кажется, если бы они пели, азан это называется же, да? Я бы знала о ее существовании, потому что здесь в минуте ходьбы от нее находится школа номер 71, в которой я неоднократно бывала в силу того, что я в ней училась. Вот. А, кстати, давайте посчитаем. Школу я закончила в 2013. Ладно. 11 класс я заканчивала не здесь. 10 класс – это начало 12-го, конец 11-го, начало 12-го, 10 класс я была здесь, ходила по этой дороге постоянно. А она функционирует, работает уже с лета 2011 года. Поэтому я бы тогда точно знала. Но как я пропустила, может быть, просто забыла. Как-то я не придавала этому значения. Просто сейчас я живу в Саудовской Аравии. И как бы, зная я тогда, что буду жить в Саудовской Аравии, я бы заметила здесь мечеть. А тогда как бы из красного кирпича. Интересно. Я решила не заходить. Просто сейчас я вам ее покажу. Так, со стороны. Познакомлю, так сказать. Сама познакомлюсь, потому что я мимо проходила и не знакомилась. Вот. И пойду дальше. Без очков щуриться хочется, а в очках как-то темно. Я не знаю, что такая за серединчатая погода. Мне так нравится, как они оставили с Нового года деревья. Просто здесь в рандомных местах раскиданы. Ну вот это, ладно, это не рандомное место. Они типа на площадях, возле достопримечательностей. В общем, это единственный кинотеатр в районе. Сейчас давайте в него зайдем, если он открыт. Ну, наверное, открыт. Что среди дня он бы закрылся-то? Вот такой вот дом в глубине улицы Комаровского, 14А. А это, между прочим, самый старый дом района металлургического. Построен он еще в 30-е годы, когда на этом месте был не район ЧМЗ, а поселок Бакал. Вот. Сейчас здесь находится общежитие. Вот. Просто ничего примечательного, по сути. Просто информация для местных. Улица Комаровского,
14А. Самый старый дом из сохранившихся. Я просто петляю по району, захватывая памятные места, о которых мне бы хотелось вам рассказать. Но одно место, даже два, до которых мне слишком далеко идти, поэтому я просто о них расскажу. В общем, есть здесь такая улица Пекинская называется. Она довольно короткая. Вот. Ой! Ой! Собачка. Вот. Но, как вы считаете, в честь чего она могла бы быть названа? Пекинская. Правильно, в честь Пекина. Это вот так вот неожиданно. В общем, это во времена СССР был дружеский момент между СССР и Китайской Народной Республикой. И вот в честь Пекина назвали улицу. И в 1953-54 годах все ждали сюда приезда рабочих, гостей из Китайской Народной Республики. Построили для них такой микрорайон с хорошими домами двухэтажными, часть из которых до сих пор сохранилась, но этот район уже называется... Кстати, назывался он Китай-город, но сейчас он называется Северный. Вот, это далековато, мы туда не пойдем. А китайцы не приехали. Причина неизвестна, по крайней мере мне. Если вы знаете, пожалуйста, расскажите, почему тогда не приехали китайцы. Мне вот очень интересно. Кроме католической церкви, в районе есть еще лютеранская кирха. Вот она. Она здесь с 2002 года, то есть уже прям давненько. На прошлое Рождество я здесь была на рождественской службе. Вот, прикреплю пару кадров, вам показать тоже. Я очень боюсь сейчас звучать как справка из Википедии, но здесь иначе не сказать. Слушаем. В начале 1946 года на денежные премии работников завода ЧМЗ за лидерство во всесоюзном социалистическом соревновании начинается сооружение Дворца культуры строителей, ныне Центрального клуба. На денежные премии работников завода ЧМЗ. Еще раз повторюсь, если вдруг не расслышали. Это важно и интересно, но по мне. Здесь недавно еще построили качельки. Поставили. Ну да, построили. Поставили качельки. Сейчас на них покачаемся. Знаете, что сейчас вспомнила, кстати? Сейчас. Вот, видите вот эту ель? В общем, когда я была в 5 или 6 классе на конкурс огромных елочных игрушек, я сделала огромную елочную игрушку Спанч Боб из коробки, из какой-то типа, не знаю, из-под пылесоса. Вот. И мою игрушку отобрали. Не у меня отобрали, в смысле на конкурс, в продвижение отобрали. Вот. И потом я ее видела вот на этой елке. Но недолго. Спустя несколько дней она пропала. То есть все остальные игрушки висели, которые висели вместе с ней, а моего Спанч Боба больше нет. Не было. Он больше там не висел. В общем, я не знаю, куда он пропал. Если вдруг знаете, если вам что-то известно о местонахождении моего Спанч Боба, пожалуйста, скажите. Потому что я до сих пор не знаю, где он. Вы представляете, что я сейчас зашла в магазин, а там были киндер-сюрпризы, яйца. И я нашла яйцо Спанч Боб. Вот что мне попалось. Это, конечно, Спанч Боб, но мой не был в столь развязной позе. История закольцована, Спанч Боб у меня в руках. Я дошла до парка. Парк культуры и отдыха имени Тищенко. И сейчас хочу сходить в аквариум. Нижний зал прям очень меня впечатляет. Я только что зашла, но тут жабы, крокодилы, змеи. Маленький зал, но
очень атмосферно. Лягушка-водонос. Я пошла отсюда. Я сходила, мне очень понравилось, правда. Вход стоит до 4 лет бесплатно, взрослый 130 и с 4 до 12 лет 100 рублей. Тут 3 зала, и каждый зал оплачивается отдельно, то есть вот эти 100 рублей, 130 это за один зал. Здесь большой парк, везде дорожки. Все так в последнее время облагородили классно. В общем, приходи, гуляй, играй. Если ты ребенок, катайся на скейтбордах. Если ты скейтбордер, сиди на лавочках. Если ты лавочка, сид. О, медведь. Какой-то он странной формы, но погладить можно. В общем, у меня садится батарея на телефоне, поэтому я сейчас быстренько экспресс-съемка парка и пойду в какое-нибудь кафе посидеть, подзарядить телефон. В прошлом видео у меня мошка сидит над бровью. Сделайте вид, что ее нет, потому что переснимать я не буду. Вы посмотрите, здесь же краткий экскурс об птицах, которые здесь обитают. Ну и опять медведи. Почему бы и нет? Красивые. Эти, кстати, классные медведи. Сейчас поближе подойдем. Здравствуйте. Дворец культуры ЧМК. Это просто, я обожаю это здание, оно очень красиво. Сейчас я вам его покажу поближе. В общем, это здание 50-х годов. Посмотрите на эти колонны, посмотрите на эту скульптуру на самом ее верху, на самой крыше. Скульптура называется «Мир». Это молодая девушка, женщина, стоит и на вытянутой руке вверх держит пальмовую ветвь. Высотой она 4,5 метра, но, если честно, кажется, что как будто бы еще больше. Я бы дала ей 6 метров. Вот, давайте посмотрим. Вот такой вот дворец ЧМК. Это как концертный зал. Здесь проходят концерты, я не знаю, музыкальных, танцевальных школ, взрослая самодеятельность, всякие кружки. Вот. Кстати, здесь недавно прошел, ну не только здесь, в Челябинске недавно прошел один из главных праздников. Какой? Правильно, День металлурга. 21 июля был. Честно сказать, по моей скромной оценке, этот праздник здесь можно сравнить с Днем города, потому что на площадях устраиваются концерты, приезжают известные артисты, салюты, праздник, веселье. И концерты в таких локальных залах типа этого тоже проходят. Я поняла, что вам не рассказала один факт. ЧМК. Почему я весь день говорю ЧМЗ, а тут ЧМК? Это одно и то же. Просто район называют ЧМЗ по привычке, потому что раньше завод был заводом, а сейчас он комбинат. Вот, по привычке. В 80-х его переименовали, и он стал комбинатом. То есть сейчас правильно говорить не ЧМЗ, а ЧМК. Но мы-то с вами не душнилы, правильно? И мы не будем придираться к словам и называем все ЧМЗ, все нормально. Все поняли, и все хорошо. Вот, и на этом заводе, когда он был ЧМЗ, стал ЧМК, без разницы, производят и производили, и будут производить разного типа металл, чугун, сталь, вот, и все из этого вытекающее. Кстати, я хочу попасть еще в музей, как раз их ЧМК. Я сегодня не успела, к сожалению. Затянулась моя прогулка. Наверное, это попадет уже в выпуск, в принципе, про Челябинск, а не про район, который будет следующим, скорее всего. Вот, не знаю когда, но поэтому подписывайтесь и ставьте колокольчики, чтобы не пропустить новое видео про Челябинск.
Не только про Челябинск, вообще-то. Я про путешествия снимаю. Это просто я сейчас приехала в родной город к семье. Вот так-то я снимаю про путешествия и про жизнь Саудовской Аравии. Кстати, тоже очень красивое здание. Если бы наверху была смотровая площадка, она бы могла бы там быть. Я бы оттуда могла красиво завод сфотографировать. Он просто тут недалеко. Вот там. Ну что, друзья, наше видео подошло к концу. Я надеюсь, оно вам понравилось. Спасибо, что досмотрели его до конца. И спасибо, что провели этот день со мной. Вот. Не забывайте ставить ваши лайки, подписываться на канал. И до скорых встреч!